ребята, сегодня 10 приколов собак. Ну, может быть, вторая часть, потому что я некоторые забуду. Первый прикол. Если у вас есть огромная кровать, берете, вот, если у вас есть маленький стол, берете, и вот так накладываете. Собака уже недовольна. Ага. Ну, короче, он должен встать на ножки. Ага. Собака будет беситься. И второй прикол. Это, вы понимаете, если у вас есть такой пончик и собака, берете. Рита. Ой, Опа, покажи Рита. Па, Да-да-да. покажи Рита. Рита. Рита залезает в пончик. Па, снимай. Да, снимается она. Он что-то не хочет пролезать. Вот, видите? Да. Риток, ничего, держи, заслужил. Молодец. Ну куда ты? Пока у нас собака отдыхает. Второй прикол. Ага. Пинг-понговая подача. Третий прикол. Рит! А показывай Рита. Реакцию Рита. Рит. Ой! Ой, это Рит, что ты моя делаешь? реакция была. Сейчас. Еще один раз. Если у вас есть такой шарик и разгрызанный тапок, просто подкидывайте шарик и собаку. О, прикольно. Главное в нее не попасть, если у вас маленькая. Потому что Рит на это... Что, Ой, боится? все, не пугай Ладно, собачку. это типа пугание собаки. Ага. Теперь неожиданная встреча. Это четвертый прикол. Я так и знал. Риток хочет тебя запихать. Он испугался и проголосил ее. И непонятная сценка. Ага, Неприятная сценка, пятый прикол. давай. Ну, мне еще 5 надо. Угу. Я так делаю еще 5. Так, Рит, ты куда? О, Что Рит там? А Рит там стоит. На самом деле, ладно, еще будет непонятная сценка по-настоящему. Рит! А Рит такой а что-то он не уставился. побежал. Да, уставился. Уставился. А что он делает? Наконец-то пятый прикол. Но я хотел с подушкой. Ну ладно, нахер это. А теперь... Как его? Прикол? Ну, это Девятый остался, да? Ну теперь это может быть не прикол. Это Мгм. уже шестая. А, Это может быть не прикол, ребят. давай 6. Ну, шестой прикол. Ой, Ну все. это может быть не прикол. Да, У нас собака в это время бесит. бесится. Если ее вот так погладить. О! Все, убираем. Все убираем. Она пишет тебе. Это полный собаки не прикол, прикол, да. полное наказание. Вик, я же тебе дал вкусняшку. Еще. Ну, это почти что тот же прикол. Только это шаверма. А не получилось шаверма. Мясо бунтует. Шаверма двигается. И вы знаете, это только если у вас крупная собака. У меня очень двигается. Да. Ладно, что делаешь? Он осваивает свою новую кровать. Все, молодцы. Я боялся, что он меня укусит. Это был седьмой прикол. Ребят, почитайте, напишите в комментариях. Да. Потому что я не столько приколов сделала. Если я, например, один не сделаю, я сниму отдельное видео, Угу. что я сделал, что я забыл про этот прикол. Вот. Да. Все. Стой! Восьмой прикол. Давай. Восьмой прикол. Шарик. Если у вас есть какие-то прыгуны, я думаю, у всех есть. О. Во, он смотрит. Так, А, так, кстати, так. Рит любит, Ага. да, попрыгуна. Короче, это попрыгун. Он отвлекся на него просто. Да. Все, А. давай 9, 10. Девятый. Девятый я знаю, это мешок, но его не получится сделать.
Тогда сразу 10. Попыт может. Да не, я знаю, это будет как 9. Мгм. Привет, дождик. О, это жестко. Это было жестко. Ну все, Ритусь, извини. Мы тебе за съемки сосиску дадим. Стой, ну все. А это домик Рита, Ой, это самое опасное. Все. О, бля. Лицо сошел от этого. Всё. Да, 10-й прикол. Построение черепаха. Мне придет. Вот его надо накрыть своей лежанкой. Будет построение черепаха. Ну все, ребята, всем пока. А я пока что буду прятаться от собаки. Пол это собака. Пол это собака, да. Всем поки. Кстати, кто не видел, есть видео, как мы с Алисой открываем огромную конфету. Посмотрите, вот там. Да. Там вот два видео в обалденное одном. видео, да. Обалденное видео. Ну, Ага. Риток, что ты там делаешь? Все, всем поки. Рит, давай, скажи пока, Поки. ребят. Пис. Мир. Папа, покажи. Риток, скажи ребятам пока. Не хочет. Не Ладно, хочет. пофигу. Всем поки. Поки.